В Житомирской области расстреляли 20 немцев и взорвали танк. Это любителям военной реконструкции показали, как в 43-м советская армия обороняла столицу Украины от гитлеровцев. Тогда в селе под Киевом красноармейцы сожгли более трех сотен нацистских танков. Наш корреспондент Инна Жмут побывала в самом пекле этого импровизированного боя. Их осталось только четверо. Те, кто своими глазами видел, как в Ворсовку зашли танки. Я видел даже те танки, которые танкетки, які были покрашены все в желтый колер решил шляхом заводить Киевом, то Африки снимает танковую дивизию и не Скажи тогда советским солдатам, что будут мирно беседовать с врагом. Не поверили бы. Это переодетая форму наших и немцев, участники исторических клубов перед реконструкцией боя. Режиссер дает последнее наставление. Тогда режиссером была сама жизнь. В ноябре 43-го красноармейцы освободили Киев и погнали немцев за Житомир. Гитлеровцы пошли на контрудар, стянули сотни танков, но силы после Киева были на исходе. Бабушка рассказывала нашего товарища. И когда немец узнал, что их перебрасывают сюда под Ворсовку, он зашел, он сказал, Ворсовка, за голову схватился. То есть они знали, что здесь все, сюда, они уже отсюда не вернутся. В реконструкции главная реалистичность. Форма даже на одного солдата может собираться месяцами. Отдельные элементы заказывают и в Германии, и даже в Китае находят и оружие. Правда, безопасность здесь тоже превыше всего. Патроны холостые. Шумовой пистолет, то есть он не, без зубы абсолютно. То есть только хлопок. Участники боя на наших и немцев делятся по желанию. И кто ты в повседневной жизни, здесь не важно. Есть и бизнесмены, и врачи-строители, и милиционеры. Все кто угодно. То есть приходят для того, чтобы поучаствовать. Бой начинается. Отовсюду стрельба. В небе появляется авиация, а из-за кустов выше. Танк. Лязг танков в словно отголоски событий 70-летней давности. Сегодня стрелять в спину нам никто не будет, потому ощутить, что довелось советским солдатам тогда невозможно. Но, честно говоря, даже так понарошку страшно, по спине холодок пробегает. Насколько тяжелым был тогда бой, говорят цифры. Здесь уничтожили более 350 немецких танков. Сегодня участвует лишь один, и то еле нашли. Один стоит в Академии вооруженных сил, а второй в Музее партизанской славы в лесу. Но его разобрали на металлом, почему-то удачно очень даже. Там ничего не осталось. Вот, приходится вот делать такое... Советские солдаты, как и положено, победили. Но этот бой своего рода урок истории для молодежи. Что же такое война? А там стреляют. И танки там все бывают. И воспоминания для ветеранов, сколько тогда погибло советских солдат и не сосчитать, но для очевидцев эти места навсегда останутся рубежом мужества. И нажмут Андрей Костюк подробности телеканал Интер.